Всем привет! Сегодня сбылась одна моя большая мечта. Я очень давно хотела себе камин. Но дело в том, что габариты квартиры не позволяют поставить полноценный камин. И я долго искала, где бы найти мини-версию такого камина. И мне очень повезло, на просторах Валберес я нашла замечательную компанию BioCamins, которая занимается и производит не только крупногабаритные камины, но и мини-версии, настольные каминчики. И вот сегодня мне пришла посылка. Вот такая классная коробочка, на самом деле она небольшая, то есть достаточно легко ее перенести девушке, если вы сама будете забирать с пункта выдачи заказа. Коробочка хорошо упакована, на ней есть крупная наклейка, на которой написано, что это хрупкое изделие. Так что спасибо производителю за это. Ну что, будем открывать, будем смотреть, что там. Ну, я уже вижу комплектующие своего каминчика. Стеклянные бортики. Каркас. Кстати, такой биокамин есть в двух цветовых гаммах. Можно выбрать темный, он будет черный, и светлый, белый. Я выбрала под тон своей квартиры светленький дизайн, поэтому пришло то, что я заказывала. На самом деле очень такая небольшая конструкция, деревянные бортики и железные палочки. Сюда. Так, камушки. Так, это, наверное, основная деталь, наверное, с которой будет гореть. Решеточка. И само биотопливо. Ну, давайте еще откроем поподробнее, посмотрим. Да, все верно. В пупырке были стеклышки, это будут бортики вот так для каминчика. Ну что же, тогда я приступаю к полноценной сборке. Будем смотреть, какой каминчик уже в собранном виде.